Павла перевели в городскую тюрьму. Сопровождающий вынул револьвер, грозным голосом предупредил, чтобы не останавливался, не оглядывался по сторонам, не ступал ни шагу налево, ни направо, иначе. Тут он еще более свирепо взмахнул оружием, и они тронулись в путь. Надо ли говорить о том, что Павел тут же пренебрег всеми наставлениями, кроме, разумеется, шагов влево или вправо. С легкой улыбкой он шествовал по улицам, поставлял лицо весенним лучам солнца, радостно разглядывал окружающих. Каждое здание, кустик, переулочек будили в нем давишние переживания. Все напоминало ему отроческие годы. На этих улицах расцветала весна его юности. В этом городке формировались его убеждения. Здесь он впервые открыл для себя слово истины. Встречные, а среди них попадались и знакомые, с удивлением оглядывались на арестованного, идущего со стражей в городскую тюрьму. Одна из бывших его сотрудниц просто остолбенела, завидев обнаженный револьвер, упирающийся в спину Павла. Он сделал такое заключение из этих мимолетных встреч и взоров. Отныне имя его сопряжено у обывателей с понятием ужаса и злодейства. В то же время он впервые осознал, как велика любовь матери, не только не устыдившейся его положения, но и его призвавшая к отказу от стыда. Вот последняя улочка, вдали мрачно нахмурилось невыразительное тюремное здание. По этой улочке Павел ходил в школу и на собрания. Здесь ему знакома каждая тумба на тротуаре, каждая лавка у ворот, и даже вон тот сиреневый куст, который уже сейчас, кажется, готов распуститься нежным фиолетовым цветом. Мелькнула серебристая ленточка реки, высоко взметнулась к небу православная церковь. Вот и ворота тюрьмы. 6 лет назад он, помнится, совал в щелочку деньги отцу, а здесь, в отгороженном барьером углу комендатуры, он передавал родителю горшок вареной картошки. Ну вот и пришли, кончились воспоминания. «Разденься», — равнодушно приказал тюремщик. Одежду тщательно осмотрели, прощупали все складочки, описали, швырнули в сторону, велели надеть то, что принес в торбе, домашнее. Пошел. Вот и тюремный двор. В окнах замелькали лица арестантов, выпорхнули платочки женщин. Одна из них, бесстыдно обнажив груди, завопила: «Приветик, мой милый! Сюда его, к нам его!» Из других окон послышались крики: «Откуда, парень? За что? Сколько дали? Махорка есть?» Из-за угла показался тюремный страж в серой шинели с винтовкой за плечами. Меряя шагами расстояние от стены до стены, он молча прошел мимо, лишь скользнув взглядом по фигуре нового страдальца. Тюремная церковь, покосившаяся с бурыми пятнами осыпавшейся штукатурки, высилась за камерами для арестантов. У креста успели обломать перекладину. В пробоинах купола гнездились сизари и вороны. Тюремные головотяпы пристроили рядом уборную, оттуда наносился отвратительный запах. Павел отвернулся, вздохнул. Только теперь до его сознания совершенно отчетливо дошло: его арест не ошибка и не случайность. Отныне ему предстоит жизнь в этом кошмаре. К его удивлению, камера оказалась довольно опрятной. Параша была закрыта, бачок с водой на отведенном месте. Одинарные нары так отполировали бока бесчисленных обитателей, что в них можно было смотреться как в зеркало. И встретили Павла радушно. Один из арестантов тут же снял с его плеча торбу и, кинув ее на свободное место, сказал: «Здорово, паренек, вот тебе место. Ничего не бойся, у нас тебя никто не обидит». Павел растерянно поблагодарил доброхота, подошел к указанному месту и преклонил колени. Занятые своим делом, обитатели камеры поначалу не обратили внимания на страстный шепот новенького. Потом прислушались. С большим усилием подавив в себе волнение, Павел допустил дух молитвы в свое сердце. Он просил Господа о том, чтобы научил его, как вести себя среди этого общества, и укрепил его. Просил, чтобы Бог послал ему мудрость в ответах, которые надлежало бы дать начальству и судьям, чтобы утешил Господь и сохранил мать с отцом, оставшихся на воле. Поднявшись с колен и заметив удивленные взгляды своих новых товарищей, Павел тотчас же откликнулся на безмолвные вопросы, родившиеся в душе несчастных, и стал свидетельствовать им о Господе, о его великом евангельском учении. Нельзя сказать, чтобы слова Писания, которые многие услышали впервые, сильно поколебали их сердца, но всех поразило умение рассуждать такого молодого человека, каким был Павел. Посыпались вопросы. Павел отвечал каждому. Вскоре прекратилась отвратительная брань, перестали дымить вонючей махоркой. Спустя несколько дней Павел завоевал всеобщее уважение. Наконец потребовали к следователю.
По дороге Павел пытался представить будущую беседу. В памяти один за другим пробежали предполагаемые вопросы. Особенно опасался он возможных побоев, о которых сразу же предупредили его сокамерники. Дух его ослабел. "Ну как, Владыкин?" встретил его следователь. Он сидел в окружении группы мужчин разного возраста и положения. Некоторые из них были одеты в форму, иные в штатском, но все важные, насупленные и грозные. "Подумал ты о своем будущем? Представляешь ли ты, куда приведет тебя твой Иисус?" "И откуда ты только выкопал эти стариковские бредни?" брезгливо спросил самый молодой из мужчин. "Неужели ты веришь в какого-то Иисусика?" Брезгливый тон, надменная гримаса и в особенности пренебрежительное произнесение имени того, кому Павел дал свое сердце, возмутили дух. "Уважаемый начальник, вы прожили немало, судя по вашему возрасту. Давно состоите в ВКПБ, и поэтому вам станет понятно, что если бы я унизил вашего вождя Ленина так, как это сделал сейчас ваш коллега с моим учителем, вы бы не стерпели и отомстили мне. Я же лишен этой возможности, ибо нахожусь в вашей власти. Но разве так учил вас Ленин вести атеистическую пропаганду среди верующих?" "Нет, не так, и говорю об этом по личному опыту. Я тоже слыл немножко атеистом в свое время. Это первое. Теперь второе. Вы назвали истину Божью и учение Христа стариковской глупостью. Так стоит ли вам из-за подобной глупости арестовывать и запирать в тюрьму какого-то 20-летнего мальчишку, бросать свою работу, выходить из кабинетов и собираться вот здесь вместе целым гуртом? А вы, я вижу, прибыли издалека, чтобы указать мне на это. Мне кажется, что за глупостью так ревностно не гоняются". Сидящие переглянулись, но следователь постучал карандашиком о стол, как бы предупреждая: "Помолчите, послушаем еще. Мы все думаем о своем будущем, и верующие, и безбожники, с той лишь разницей, что верующие уже сейчас знают, им уготовано то, что дает Христос. Они живут надеждой, и вера охраняет их. Для истинного христианина даже смерть не является потерей, а приобретением этой будущности. Для безбожников же смерть это бездонная яма, в которой таится мрак абсолютной неизвестности. Что же касается того места, куда приведет меня Иисус, отвечу так: пока что мой Иисус только вывел меня из тьмы греха и порока. А вот куда вы меня завезли, взяв с завода, подумайте над этим сами". Павел говорил спокойно и ровно. Слова, как бы сами без его душевных усилий, слетали с уст. Держался он с великим достоинством. "Владыкин", после паузы вступил в разговор еще один из присутствующих. "Только что вы, говоря о Ленине, выразились так: ваш вождь. Разве Ленин не является и вашим вождем тоже?" Павел улыбнулся наивности вопроса. "Все вы прекрасно знаете моего вождя спасения. И свой вопрос задаете с единственной целью: нельзя ли на моем ответе построить политическое обвинение? Знаете же, я не боюсь этого, и поэтому на ваш вопрос даю такой ответ, который, впрочем, может прозвучать и вопросом тоже. Может ли на пути в небесное царство и на путях земного благополучия быть один и тот же вождь? Конечно, нет. Для себя я уже избрал вождя Иисуса Христа. Боюсь, Владыкин, что со временем, когда подрастешь и поумнеешь, ты одумаешься и оставишь своего вождя, а изберешь настоящего. Не может случиться так?" "Может",
Если этот вождь родится так, как Иисус от девы, совершит перед людьми столько же чудес, сколько их совершил Иисус, полюбит падшего погибшего человека и умрет за него, и воскреснет и вознесется, как Христос, то я, попав в беду, воскликну уже не Господи, а назову имя другого избранного мной вождя, лучшего, чем Иисус Христос. Вот тогда. Владыкин, вмешался самый пожилой из допрашивавших. Я смотрю на тебя, слушаю твои речи и должен откровенно признать, ты бесспорно умный малый. Ты не по годам развит. С производства тебе дали хорошую характеристику. Я уверен, что ты честный. Честный, но преступник. Да, преступник. Преступник против своего же развития, против своей грамотности, даже против своего светлого будущего. Ну почему? Почему я называю тебя преступником? А вот почему. Я хорошо знаком с христианскими доктринами. По сути, они близки и нам, материалистам. Вы за честный труд, за верность в браке, за трезвость, вы осуждаете эксплуататоров, любите ближних своих и так далее. Мы разделяем ваши требования. Так зачем же тебе нужна вера в нечто мистическое, вера в духовное? Зачем? Ради чего ты подвергаешь себя таким неприятностям? Разве ты не можешь быть передовым молодым человеком, полезным нашему обществу? Да ты уже такой. Пойми, по сути, мы делаем одно и то же, преобразовываем старое общество. И нам нужно очень немного, чтобы ты был с нами заодно. Брось ты свое увлечение духовным, мистическим. Ты же наш современный человек. Если ты не хочешь быть нашим, тогда ты приступаешь наши законы, тогда ты преступник, и прежде всего враг самому себе. Откажись, и я готов обнять тебя. Он даже руки приготовил для объятий, в твердой уверенности, что Павел уже растаял, и только ждет момента, чтобы его, как блудного, раскаявшегося сына, приняли эти гонители христианства. Силен сатана. Да, начальник, это так. Вижу, что вы говорите от души. Да душа-то у вас не примет Бога, потому и клонит к упорству против него. Есть такой житейский пример, он как раз подходит к понятию о моей преступности. Два человека, молодой и старый, взялись работать на одном огороде, сажать картошку. Грядки у них были разные, разными были и семена. И вот они заспорили. Старший стал доказывать младшему, что его семена лучше, грядки аккуратнее, и у него выйдет хороший урожай, в то время как у его напарника роскошной будет только ботва. Молодой не прекословил, лишь заметил кротко: "Посмотрим осенью". Старший рассердился и давай дубасить младшего. Сбежались люди, спросили, в чем дело. И тогда старший, не дав открыть рта своему напарнику, возвел на него напраслину. Какова же у него честность? Так и вы привели меня сюда под дулом револьвера и хотите тем самым доказать правдивость своих идей, да и меня склоняете стать вашим учеником. Нет, начальник, вы сумеете победить меня так, как победил Христос, тогда я и сделаюсь вашим учеником. Но поскольку вы на это не способны, то я всегда буду казаться вам преступником. Тут все заговорили, перебивая друг друга. Взоры их метали гневные молнии в сторону Павла. Самые нетерпеливые выскочили из кабинета, брызжа слюной, и скоро Павел остался наедине со следователем. И снова Павел ощутил в себе непомерную силу, дающую ему власть над гонителями. И власть эта выше его сил и его понимания. Она оттуда, и она неисчерпаема. Он приободрился весьма заметно. Следователь же будто невзначай открыл ящик стола, вынул оттуда револьвер, будто играя направил его на Павла, прицелился, щелкнул курком. Павел не шелохнулся. Он смотрел прямо в глаза истязателю и лишь внутренне напрягся, однако незаметно для постороннего взгляда. Следователь с досадой отбросил оружие. Владыкин, на тебя поступило одно свидетельское показание, подняв какую-то бумажку, буркнул он. Будто бы ты, рассуждая с одним человеком о П-образных опорах для электросетей, выразился в том духе, что, мол, случись неустойка с большевиками, ты их всех перевешаешь на этих перекладинах. Верно ли это? Начальник, виноват, гражданин начальник, вы оказались весьма способны на то, чтобы собирать всякую грязную ложь обо мне. Допустите, что подобную нелепицу я сказал бы про вас. Так что же вы со своим револьвером, которым только что хотели напугать меня, не расправились бы тотчас с 20-летним парнишкой? Не думаю. К тому же всего 3 недели тому назад Владыкин выступал в клубе с речью о коммунистическом воспитании молодежи. Как можно оправдать такое противоречие? Следователь встал. Ладно, Владыкин, хватит на сегодня. Иди в камеру. По правде сказать, мне по душе твоя прямота и откровенность. Ты мне даже нравишься. Ну да ладно, там посмотрим.
На обратном пути Павел ничего не чувствовал, кроме благодарности в душе Господу, и весь переполнялся жаждой хвалы за те чудесные откровения, которые произошли в его сердце. Он готов был припасть к стопам Господним прямо тут же, на тюремном дворе. Он готов был расплакаться в приступе благоговейной благодарности. Он сиял. Ему вспомнились эпизоды из произведения Сенкевича «Кому глядиши». Он читал и другие подобные книги, в которых рассказывается о мучениях первых христиан, о смерти их на кострах, в пасти разъяренных зверей на цирковых аренах, в подземельях Святой Инквизиции. Вспоминал и удивлялся, откуда эти простые люди черпали силу, что придавало им уверенности в том, что в мученической смерти за Христа содержится высшая истина. Кто питал их стойкое сопротивление гонителям? Помнится, в свое время у него роились сомнения, не литературно ли вымысел перед ним. Как это можно улыбаться собственной смерти? Теперь он знал, велико чувство радости в страданиях за Христа. Сам Бог посылает Духа Святого защитнику истины. Воистину сильны слова Иисуса Христа: и не вы будете говорить, но Дух Отца вашего будет говорить в вас. В камере его встретили скорбные, унылые лица. Да и могут ли узники испытывать иные чувства, кроме горечи, безнадежности, страха? Поэтому, увидев сияющую улыбку на лице Павла, к нему бросились с расспросами: "Отпустили? На волю? Неужто свобода? Расскажи". С душевным подъемом Павел подробно пересказал суть беседы со следователем, буквально повторил вопросы и ответы, и мысленно возвращаясь в тот кабинет, вновь испытал необыкновенную радость. В своем мнении почти все арестанты были единодушны: Павла должны отпустить. Лишь один из сокамерников Павла, мужчина хмурый и неразговорчивый, не открывший никому из своих товарищей по несчастью ни души, ни сердца, но частенько поправлявший Павла краткими советами, получивший прозвище бродяга из-за тех лохмотьев, которые были надеты прямо на голое тело, мрачно процедил сквозь зубы: "Скорее нас, закоренелых преступников, распустят по домам, чем выпустят этого невинного юношу". Павел вздрогнул. Мрачное предсказание охладило радость. "Почему вы так думаете?" "Да потому что для наших хозяев такие, как ты, опаснее всего. Что такое мы? Сорняк на дороге в светлое будущее. Не вырвешь летом, осенью он сам засохнет. В тебе же сокрыта сила новой жизни. Она как виноградная лоза. Осенью срежешь, весной жди новых, еще более сильных побегов. Выкорчуешь, остатки корня проклюются в другом месте". Павел сидел нахмурившись. Бродяга, видимо, решил, что переборщил. "Жаль мне тебя, прости. Но не отпустят тебя, парень, не для того сажали. Много предстоит пострадать тебе, много. Большая борьба ожидает тебя впереди, большая. Если ты, конечно, не оставишь своей веры, не отклонишься от своего учения, сумеешь выстоять, счастлив будешь сам и другим путь к счастью укажешь. Не выдержишь, умрешь с позором". Впервые узники слышали столь длинную речь из уст бродяги. "Счастье, мой милый, есть в жизни, есть, но не дается оно в руки запросто. Нужно многое потерять, чтобы достичь его и жить им. Ты встал на правильный путь. Смотри, не сбивайся с него. Не сбивайся, да? Если уж ты в постылой тюрьме сумел загореться огнем веры, то не бойся. Куда бы ни загнали, твой свет будет с тобой. С тобой, да? Иди и свети миру". Бродяга смолк так же внезапно, как и начал свою назидательную речь. Испещренное глубокими морщинами лицо его свидетельствовало о давней, пережитой им с величайшим трудом муки, жизненной катастрофе. Видимо, в свое время сильные, страстные, непомерные чувства владели им безраздельно, пока не порвали тончайшие связи с этим миром. Сутулясь, вернулся он на свое место на нарах и погрузился в тяжкую, безнадежную думу. После его слов примолкла и камера. Тосковал и Павел, и пролетели в его памяти те времена, когда семья распалась после ареста отца. Пролетели вагоны с арестантами, пролетели архангельские дни и ночи. Теперь он и сам за тюремной решеткой, ходит по тюремному двору. И нет-нет, да и покажется ему, что войдут вот в камеру надзиратели и объявят, что сидит по ошибке. Воля. Несбыточные мечты угасли вместе с последним лучом заходящего солнца. Тяжко вздохнул колокол, извещая о наступлении ночи. Заснул Павел. Тишина нарушалась мерными шагами тюремного стража. Ночь, сумрак, тьма.
Между тем допросы продолжались. Следователь ярился, стучал по столу кулаком, швырял папки, в гневе выскакивал из кабинета и тут же возвращался, чтобы задать новый вопрос, чаще всего касающийся истоков владыкинской веры. Уже в который раз Павел объяснял, что с детства полюбил Бога. Ходил сначала с бабушкой в православную церковь, а потом уже с родителями в собрание баптистов. Следователю все казалось мало. Он кричал, угрожал Павлу засадить его на всю катушку, вынуждал к ложным показаниям, но Павел твердо стоял на своем. Веры он не предаст. Вымышленные же факты отвергал с удивительным спокойствием. Наконец следователь выдохся, устало попросил назвать некоторые фамилии из тех, кто вместе с Павлом посещал собрание. Павел не хотел ввязывать в свою историю никого из братства, но, поразмыслив, заключил, что в этом нет ничего худого, и указал 2-3 братьев. Спустя несколько лет Павел случайно узнал, что все они были тут же арестованы. Но в то время следователь и ухом не повел, услышав имена, лишь переменил отношение. Вдруг чаю предложил, подсел поближе и по-свойски предложил рассказать, чем занимались в общине названные им души, где жили, как работали. Добродушный тон заронил в сердце Павла сомнение. Тут что-то не так. И хотя многого о жизни этих братьев Павел и не знал, да и что за секреты могли быть у тех, кто открыто служил в собрании, но все же внутренний голос подсказывал ему осторожность. Казалось бы, что греховного сделал Иуда, всего лишь подошел к учителю и поцеловал его, а вот оказался же предателем. Нет, и ему нельзя откровенничать с внешним. Что ж ты замолчал? Помешивая чай и тонко позвякивая ложечкой, спросил следователь. Он сидел в уголке дивана, по-домашнему закинув ногу на ногу. Вид у него был скорее утомленный, нежели грозный. Имена назвал, а чем они занимаются, таишь. Понимаю, не хочешь прослыть предателем. Не бойся, отсюда ни одно слово не выпорхнет. К тому же мы и сами все разузнаем, так что зря упрямишься. Тут он как-то искоса взглянул на Павла. Тому даже почудился хищный огонек, мелькнувший и тут же пропавший. Но такой страшный, что Павел невольно поежился. Да что я там знаю? Был маленький, когда ходил на собрание, уже не помню ничего. Ну, разочарованно протянул следователь. Не похоже это на тебя, Владыкин. То ты поступаешь как профессор философии, то вдруг невинным юнцом прикидываешься. Так не пойдет. Или ты думаешь, что мы ничего не знаем о прежнем доме, где вы проводили собрание? Знаем. Знаем и то, что баптисты собираются по домам тайно, и отец твой бывает на этих собраниях. Все знаем. Но ты должен помочь следствию, ты должен указать адреса, тем самым и свою участь облегчишь. Он так льстиво улыбнулся вдруг, что еле брежевшее в душе Павла желание не предавать христиан сразу приобрело форму законченной мысли: ни одного имени больше не называть, стоять на своем. Адресов не знаю, имен не помню. Ах ты, вот как, взревел следователь и кинулся к Павлу с явным намерением вцепиться ему в волосы. Но тут дверь кабинета открылась, следователя позвали. Павел перевел дух. Если бы кто-нибудь попробовал описать сцены допроса, то, наверное, указал бы на признаки явной духовной борьбы двух представителей рода человеческого. Вернулся следователь еще более взвинченным. Будешь отвечать? Или я тебе? Ух. Конечно, буду, ответил молодой человек. Смотрю на вас и думаю, до какой степени может измельчать честный большевик, если вы честный, чтобы допускать подобные нападки, выуживать адреса, грозить всяческими карами. Трудно поверить, трудно, но это так. Но ведь вы отлично должны знать, что только правосудием утверждается любой престол, тем более отвоеванный народной кровью у самодержавия. Что вы со мной сделали только за имя Христа? Оторвали от семьи, отчислили из университета, бросили в тюремные застенки. И здесь, не находя никакого маломальски приличного повода для обвинений, бесчестно приписываете мне небылицы, о которых я и ничего не знаю. Если вы не сумели убедить меня в высокой духовной нравственности примером действительности, то какой пример морально чистого человека подаете лично вы? 2 года я наблюдал за страданиями моего безвинного отца, его единоверцев, и поначалу считал это ошибкой частных лиц. Но теперь на своем опыте я убеждаюсь в жесточайшей несправедливости общества, которое по большей части и состоит из таких, как вы. Следователь закашлялся, вдохнул воздуха, хотел сказать что-то гневное, но приступ кашля надолго прервал его угрозы. Наконец, отдышавшись, зло спросил: "Много ты обо мне знаешь?"
Я член партии большевиков, вступил еще до революции. За свою идею сидел в царских тюрьмах, здоровьем заплатил, как видишь, чахотку нажил. Тебе надо пожить, Владыкин, чтобы иметь суждение о большевиках и обществе, которое мы строим. Конечно, я молод, многого не знаю, но различать подлость от честности научился рано. И вот не могу понять одного: как получилось, что тюрьмы остались прежние, и чахотка в них та же самая. Тем не менее, засадили вы меня только за то, что я люблю Иисуса Христа. Не укладывается в голове, чем я вреден обществу. Следователь сложил бумаги, давая понять, что разговор закончен. Ладно, Владыкин, вижу, мы не договоримся. Сейчас я позову твоих товарищей по производству. Пусть и они побеседуют с тобой. Он вышел. Павел усердно помолился Богу, вознеся ему сердечную благодарность за дарованную стойкость, твердость духа и мужество. Особенно молился Павел за то, чтобы Господь и впредь удалял из его сердца страх перед обвинителями. Пришли парторг и начальник производственного отдела. Лица у них были испуганы. Неловко озираясь, они с опаской присели на краешек диванчика, очевидно, ожидая от Владыкина какой-то выходки. Павел же встретил их с улыбкой. Пришедшие оживились, шепотом признались: на ту минуту следователя не было в кабинете, что им здорово влетело за него. По партийной линии им влепили выговор за то, что не сумели вовремя распознать в нем этот религиозный дух и не остановили его. Больше всего же досталось им за разрешение выступать в клубе с пропагандой своих убеждений. Виноватились. Вызывали-то их для свидетельства против него, Павла, но они откровенно признались, что не находят в себе сил идти против совести. Одним словом, вышло так, что в коллективе ничего не знали о веровании Павла, и его выступление в клубе для всех оказалось неожиданностью. Правда, начальник отдела все же попытался как-то повлиять на Павла. Мне досталось больше всех. Я принял тебя на работу, ты был у меня на виду. Да что там, я и теперь скажу, что ты отличный парень, хороший работник. Но жалко мне тебя, пропадешь ведь. Оставь ты свою веру, возвращайся в отдел, работы полно, будем вместе. Вот и крестный твой, Никита Иванович, перед смертью просил: передайте Павлу, чтобы он, не обдумав дело, не совался за него в пекло. Уж коль убедится в правоте, тогда только пусть идет с правдой. С ней и в огне не сгоришь. Павел слушал их, улыбаясь. Иван Григорьевич, да ведь ты знаешь меня с пеленок, и отца моего, и мать мою знаешь, и честность Никиты Ивановича тебе известна. Как же ты можешь так? В газете, в выступлениях на собрании коллектива, да и здесь в протоколе с твоих же слов записано, что я пережиток капитализма, классовый враг, что я прокрался, именно прокрался в коллектив. А теперь хочешь убедить меня в твоей искренности и чистосердечности? Какая же цена твоей чистосердечности? Ну, предположим, я и отрекусь от веры и вернусь обратно. Что же ты тогда обо мне будешь говорить? И главное, как мы будем выглядеть в глазах народа? Вот и крестный доброй памяти говорил о правде, с которой и в огне не сгоришь. Вот это отцовский наказ. А тебе случаем не следователь поручил разубедить меня? Парторг как воды в рот набрала. Начальник отдела встал. Ладно, Павел, может, и не свидимся более в жизни, но ты зла на меня не держи. Я тебя люблю, потому что ты счастливее меня. А почему? Ты поймешь после. Тут вошел следователь. Павла отвели в камеру, а заводские товарищи его о чем-то долго говорили за плотно притворенными дверями. Павел не знал, что в ту минуту, когда его вывели черным ходом из комнаты допросов и повели в тюрьму, в том же здании оказалась и мать его. Луша чуть ли не лицом к лицу столкнулась с заводскими. Ну, Владыкина, жестом приглашая Лушу сесть, начал следователь. Мы пригласили тебя для допроса по делу твоего сына Владыкина Павла. Показания твои должны быть честными, правдивыми. Говори без утайки. От твоих слов будет зависеть и судьба твоего сына. Луша прослезилась. Я уже давно поняла, начальник, еще когда мужа забрали. Теперь вот дитя отняли. На все скажу только одно: я ему мать. Вот и весь сказ. Следователь изумился. Да ты что, и протокола не подпишешь? Да ты знаешь? Знаю, начальник, знаю. Черед только за мной и остался. Подумали б сами, а за что? За что это дело судьи, а сейчас говори. Да я уж сказала, мать я ему, чего ж добавить? Лукерья Ивановна, а сколько вы классов закончили? 1,5 зимы ходила в церковно-приходскую школу. После Рождества мать моя бросила букварь в загадку, пространство между стеной и печью, и сказала: "Хватит, буквы научилась различать, и все. Вон, Полюшку никому нянчить", пояснила Луша.
Да, неграмотная баба, а как сумела воспитать сыночка, не знаешь, с какой стороны и подступиться к нему. А что он, обругал вас или ответил гордо? Может, сделал что не так, аль в чем ином провинился? Да нет, с досадой процедил следователь. Отвечает он не гордо, он вежливый и делать ничего такого особого не делал. Да у него ж на все готовый ответ имеется. Как ты сумела воспитать такого? Уже с чисто человеческим интересом спросил следователь. Начальник, да в ваших же школах он и учился. Все ваши книги по ночам читал. Ваши его и хвалили, да поднимали выше и выше. Я что, я неграмотная. Эдак-то вы его воспитали, с ними толкуйте. Луша ответила довольно независимо и вновь привела своего собеседника в волнение. Хватит с нас нравоучений, иди домой. Видно, правду говорят, яблоко от яблони далеко не падает. Какая мать, таков и сыночек. Тем и кончилось. Павлу через несколько дней объявили: следствие по твоему делу, Владыкин, закончилось из-за недостатка доказательств твоей виновности. Суд не принимает дело в производство. Но тут следователь многозначительно поднял указательный палец. Учитывая твое влияние на общество и в особенности на молодое поколение, учитывая опасность твоих несовременных идей, на волю мы тебя не отпустим. Мы загоним тебя туда, куда Макар телят не гонял. А там из твоей головы живо выбьют этот опиум. Помни, мы с тобой не расстаемся, пока ты не расстанешься со своим Иисусом. Понял? Понял, начальник. На это заявление у меня есть только один ответ. Много замыслов в сердце человека, но состоится только определенное Господом. Так говорит Святая Библия. Простите меня, что я отнял у вас столько времени, защищая истину. И все ж таки один раз нам придется еще с вами встретиться, только не на моем суде, а на вашем, перед Божьим судом. Если, разумеется, вы к тому времени тоже не покаетесь и не станете христианином. Возвращаясь в камеру, Павел чувствовал себя как Давид после сражения с Голиафом. Но переступая порог камеры, он увидел не ликующие толпы, а те же серые лица арестантов, среди которых началась его жизнь, и неизвестно, сколько будет продолжаться. Да, с каждым днем он убеждался, борьба только начинается, и кто скажет ему, с какими противниками придется схлестнуться, какие опасности преодолеть и как выдержать несносную муку одиночества. Одиночество? Павел улыбнулся. Нет, с ним его Бог. То, что следствие закончилось, даже слегка огорчило Павла. Отныне ему не придется вступать в сражения со следователем, в которых он свидетельствовал о Господе. Но значит, будут другие обвинители. Что ж, он должен не терять присутствие духа. Тех арестантов, у которых следствие подошло к концу, из нижней камеры переводили наверх в ожидании этапа. Павел даже был рад этому. Опостылила ему и камера, и тюремный двор, и лица конвоиров, их окрики и тычки. Вместе с ним подняли и бродягу. Павел обрадовался ему как родному. И еще маленькая радость: вместо нар тут оказались кровати. Из двух широких окон открывался чудесный вид. Павел надолго прилип к решетке, жадно вдыхая свежий ветер с воли. Присмотревшись, узнал дом Максима Федоровича Громова, в котором протекали его детские годы. Узнал тенистый сад, из чащи которого он наблюдал за арестантами, когда они перелезали через тюремную стену, надеясь на краткую побывку и свидание с семьей. Может, из этого самого окна выглядывал и рябой Серега, отвечая на присутствие отца. Может, и он также любовался речкой, синеющей вдали, речкой, воды которой впервые подхватили щупленькое тельце маленького Павлушки и вынесли на широкий простор, научив барахтаться в реке и плыть в жизни. Павел проследил взглядом извилистую ниточку реки и уперся в дальнюю церквушку с непомерно высокой колокольней. Помнится, звон у этих колоколов отличался необыкновенной бархатистостью. Сегодня Павлу исполнился 21 год. Помнится, в день рождения бабушка непременно пекла пахучие лепешки, которые он ел, макая в конопляное масло. Любила бабушка внука, ох, как любила. Знает ли она, что внучек ее вместо крепкой жилистой руки ее обнимает холодную решетку, так грубо разделившую его жизнь с привычным семейным укладом Владыкиных? Сам не замечая, Павел часто заморгал ресницами, сгоняя слезы.
Да ты оглох, что ли? Бродяга толкнул его в плечо. Тебя на свидание вызывают. В дежурке толпились люди. Пахло вареной картошкой, жареным луком, ванилью от пышек и сырой овчиной деревенских полушубков. Родимец ты мой, услышал он знакомый вопль. Пригляделся, не как Катерина. Дитятка ты мое. Павел не успел опомниться, как бабушка обвисла на нем, и он ощутил такой знакомый пахучий домашний запах тех самых лепешек с конопляным маслом. Не забыли. С Катериной пришла и мать. Меж ее коленок таращилась младшая сестренка, старательно обсасывая палец. Павел радостно расцеловал всех. Как велика милость Божья ко мне и его любовь, расчувствованно говорил он, разглядывая сияющими глазами родных, ощущая их тепло и, конечно же, пробуя горячие лепешки. Я тебе, сыночек, все обскажу. Во-первых, о заводе. Как тебя заарестовали, уж такого я наслушалась о тебе. Позор, страшно сказать. Ну, это начальство в основном, да еще некоторые не самостоятельные в основном. А народ за тебя, Павлуша, за тебя. По городу прохода не дают. Как только узнали, что я мать твоя, и все подходят, утешают, а сами дивятся, как, мол, такой молодой да грамотный, а уж такой божественный. Луша всплакнула, потом спохватилась. А в газетах позорят, пишут, что только им вздумается. Да ты, сынок, на них не обращай внимания, крепись. Бог правду сам защитит. Ты-то как? Еле успевал вставлять Павел. Да так, из цеха турнули. То хвалили, везде я у них передовая мастерица, а тут бац, да с завода долой. Я уж и уборщицей просилась, да куда там. И близко к заводу не подпускает. Ну и как же ты? Да так вот, по богатым людям хожу, стираю кому, а хлеб-то без карточек дают, и то слава богу. Кого видала? Да кого? Ах ты, чуть не забыла. Вот тебе Райка-то твоя, с которой гулял, гостиниц передала. Луша протянула сыну небольшой сверток, но Павел отстранил руку. Я гостиниц не приму, твердо заявил он и пояснил. Блудница она, пусть мирится со своим мужем, а не вводит в грех таких, как я. Луша помолчала, но, видно, ответ ее удовлетворил. А вот цыганка-то твоя, имея в виду Катю, снова заговорила она. Шлет тебе письмецо. Федор рад за тебя. Под этим именем они условились называть отца, рассказывает о тебе. И да что там, все верующие, как услышали про тебя, так зашевелились, каются и уже не боятся собираться вместе. Следователь помытарил. Что да как ты могла? А я что, мать ему отвечаю, вот и все. Снова вызвал, да тут Бог умам не прибавил. Я так ответила, что он глаза вытаращил. Ага, домой выгнал, а вчера помягче, свидание вот дал. Так Павел, он твердит, что судить тебя не будут, а все жалуются. Мы ему, тебе, значит, слово, а он нам 10. Ну я тебя за это не осуждаю. Я радуюсь за тебя, Бог не оставит. Между тем надзиратель, расхаживавший между родственниками и арестантами, уже несколько раз замедлял шаги, поравнявшись с Владыкиными. Последние слова Луши его точно пришпилили к месту. Да что ты говоришь-то? С ума сошла? Сын в тюрьме, а она радуется. Бабка, обратился он к Катерине. Вразуми ты ее. Парня надо на добрый путь наставить, ведь ни за что пропадает. Да я и вижу сам, не испорченный он, не злодей какой-то, а сидит за веру, точно разбойник. Что ж за вера такая? Для чего? Ради кого? А ради Христа, сыночек, миролюбиво ответила Катерина. Плачу я не от жалости, родимец. От горя-то я уже все слезы выплакала. От радости плачу, от радости, что мой внучек так любит Бога, что жизнь свою не щадит, кару принял за спасителя. Вот когда он по вашим клубам да лекциям шлялся, тогда я за него молилась. Бог услышал, как услышал в младенчестве его, как он хворал, да при смерти находился. Вот я на коленях его у Бога и вымолила. Так чего ж теперь горевать, что на Божий путь встал юноша? Я спокойная. Я знаю, Бог сохранит его везде. Она помолчала, надзиратель не отходил, желая услышать еще нечто. А насчет тюрьмы я тебе скажу, родимец, да ты и сам чай знаешь. Нечто тут одни разбойники сидят. И, милай, а сколько в ней царей сидело, да князей, апостолов и святых людей. Господи, да и сам-то он на кресте висел рядом с разбойниками. Вот то-то и оно, родимец, что ж ты внучка моего жалеешь? Путь у него истинный, не мешай ему. Да жалко паренька, молоденький он.
А что толку от меня, скажем, старой? Чем Богу могу послужить? Павел радовался всем сердцем, слушая разговоры и видя свидетельства матери своей и бабушки. Ни один проповедник до сих пор не мог принести ему такого ободрения и утешения, какое давали ему эти простые, неграмотные родные люди. За разговорами Павел позабыл о картошке, спохватилась бабушка. Да ты ешь-то, когда ныне дадут еще? Ешь, дитятка. Она погладила его по голове, как маленького, вздохнула. Ох, 20 годков тому назад вымолила я тебя у Бога, на руках носила, за руки водила, а теперь и не угнаться за тобой. Зарок дала Господу, вдруг зашептала она, молиться за тебя, доколь он снова не приведет тебя на порог моей избы. Спаси тебя, Христос. Молись и ты, сынок, с целованием сказала мать. Она как-то неловко ткнулась ему в плечо, зашарила руками. Павел почувствовал какой-то комочек, опущенный в карман, и машинально повернулся к надзирателю боком. В камере он вытащил скомканную пятерку. Сотоварищи окружили Павла. Он щедро угостил их тем, что принесли родные, утолил интерес к новостям с воли. Конечно же, большую часть всего оставил для бродяги. С этим человеком он сильно подружился. Именно бродяга раскрыл ему все тюремные секреты. Однажды Павлу передали сумку с передачей. Надзиратель велел написать короткий ответ. Павел сходу выложил содержимое сумки на стол, торопясь черкнуть о себе пару слов. Бродяга же, не говоря ни слова, протянул руку к сумке и стал тщательно ощупывать все швы. Странно, пробормотал он вполголоса. Почему эту новую сумку обшили тряпкой? Тут что-то не так. И точно. Распоров уголок тряпки, он поддел пальцами нижний кончик обшивки и вытащил крошечный со спичечный коробок сверточек. В нем оказалось миниатюрное издание Евангелия от Иоанна. Ну вот, парень, а ты бы отдал обратно. Мать у тебя хоть и неграмотная, но заметь, какая предупредительная. Ну-ка поглянь, нет ли еще чего-нибудь. Павел теперь уже сам надорвал тряпку, пошарил рукой. Вот, он вытащил красненькую. 30-ка, удовлетворенно заключил бродяга. Быстро работая иголкой, он восстановил обшивку сумки. Попользовались, хорошо надзор не заметил, а то и себе хапнул бы и матери неприятности. Тебе же надолго хватит 30 рублей. Павел был рад без памяти. Не 30-ки, конечно же, нет. Евангелие, ведь Евангелие в его руках. Именно его он просил у Господа. Она особенно дорого в жизни арестанта. Но знал ли Павел, каким образом Бог пошлет его? И главное, как вовремя. Ведь тоска уже начала глодать Павла. Духовный голод подкрадывался незаметно и уже заглядывал в уголки его сердца. Воистину чудесами Господь ободряет его. В бане новая милость. Уже направившись к выходу, Павел замешкался у дверей, и тут кто-то сильно толкнул его в спину, быстро вложил в руку. Павел инстинктивно разжал пальцы и тут же крепко ухватил это. Кто был этот благодетель, осталось в тайне. В камере Павел затрепетал. Письмо от Катюши. Павел, совершенно не знаю, что думать. Пишу 5-е письмо, а ответа от тебя нет. Заболел ли ты? Может, решил вообще порвать со мной? Пойми меня, душа мечется в думах, и я не знаю, что делать. Неужели нельзя прислать хоть маленькую записочку? Поехать к тебе, но ведь это позор для девушки. Прошу тебя, или, может быть, домашних твоих, сообщите хоть 2-3 слова, что с тобой. Люблю по-прежнему, целую тебя, твоя Катя. Никогда не испытывал Павел такого подъема чувств и такого же резкого падения духа. Ничем не мог унять он грусти и отчаяния. Попробовал молиться, слова таяли в гнетущем состоянии духа. Читал Евангелие и тут же забывал прочитанное. К разговорам не тянуло. Наступил вечер. После отбоя в камере щелкнул замок. Надзиратель молча жестом поманил Павла к выходу. "Садись", указал он на табурет, когда они пришли в закуток надзирателя. "Ты меня не знаешь?" Павел взгляделся в его лицо. "Будто нет.
А я брат Рябова, Василий. Тут работаю надзирателем. Да с тех пор, как жив был Серега и сидел же здесь. Мать твоя просила меня помочь, чем смогу, конечно. Если что надо, напиши, я передам. Письмо в бане я передал. А ты будь осторожен. Твои родители много сделали для моего братана. Теперь пришла моя пора оплатить долги. Обрадованный неожиданной встречей и таким знакомством, Павел тотчас по возвращении в камеру преклонил колени в благодарственной молитве. Он благодарил Господа за посланную ему победу над тоской, разрывающей его душу. Он молил его простить ему сомнения и растерянность, спрашивал, что делать, как избавиться от гнетущего чувства тоски. Вдруг ясная мысль озарила его. Кто любит отца или мать более меня, недостоин меня. И кто любит сына или дочь более нежели меня, недостоин меня. И кто не берет креста своего и не следует за мной, тот недостоин меня. Сберегший душу свою потеряет ее, а потерявший душу свою ради меня сбережет ее. Мысль эта растеклась бальзамом по душе, принесла покой метущемуся Павлу, и он заснул спокойно. Первым побуждением наутро стало желание написать Кате, утешить ее признанием своей любви, объяснить свое положение, убедить ее в верности и просить терпеливо переносить разлуку. Но вновь вчерашние тайные слова всплыли на поверхность души, и к Павлу вернулось мужество и святая уверенность в истинности слов Спасителя. Только его я должен и хочу любить всем сердцем, и больше всего. Ничего я ей не стану писать, твердо решил Павел, кроме краткого объяснения. Она не должна мне стать дороже моего Спасителя. Пусть думает, как ей поступать. Приняв такое решение, Павел по привычке прильнул к тюремной решетке. Была вербная, под колокольные перезвоны празднично одетые люди торопились к церкви. На паперти уже собралась толпа прихожан. Опаздывающие к заутренней девушки вынырнули из-за обрыва, взвизгнули перед крутой тропкой, по которой катились камешки, и разом помчались под кручу. Павел завистливо проводил их глазами до самой паперти. Господи, закрыв глаза, прошептал он: ведь ты сам сказал, что потерявший душу свою ради меня сбережет ее. Да, думаю получить во 100 крат больше. Вот и здесь я даю тебе самое дорогое, что есть сегодня в моей жизни: юность, первую любовь, жажду познания. Пусть я ничего не получу взамен, я все даю прежде всего потому, что люблю тебя. Помоги мне, Господи, не обмануться. Я всецело доверяю тебе, хочу быть первым и послушным во всем. Желаю, Господи, быть счастливым, грамотным и образованным. Моя любовь, что ж моя любовь? Это жертва ради тебя. Я хочу иного счастья. Дай мне счастье потерянной жизни ради тебя и твоего Евангелия. Аминь. Долгое время после молитвы он как бы отключился от внешнего мира. В голове звучали слова: "Не бойся, только веруй". С тех пор в жизни Павла частенько наступали минуты грусти и разочарования, но стоило ему вспомнить молитву посвящения, как искушения отступали, какой-то мощный барьер ограждал от них сердце юноши. Минула Пасха, даже в камере остались ее свидетельства. Причудливо разукрашенные куличи, пирамиды Пасхи, пестрели раскрашенные яйца. Все было принесено и передано родственниками, либо сердобольными старушками, пожелавшими смягчить тяжкую участь арестантов добрым делом. Павел щедро делился не только передачами с бродягой, но еще и духовными беседами. Вот и сейчас, подкладывая ему лучшие куски, он говорил о жизни, смерти и воскресении Христа. Бродяга, насколько это позволили тюремные условия, привел себя в порядок, побрился и теперь чинно восседал за трапезой. Стоило Павлу умолкнуть, как он по-своему реагировал на его рассказ. Так и у меня, как у Спасителя, владыкин. Когда-то вокруг толпились не весть сколько люду, ждали подачки, ловили каждое слово, пересказывали один другому мои выражения, делали из них выводы. А теперь вот, сам видишь, как Христа раздели, оплевали, надели колючий венок, а он не держится, а голова, видишь, облысела напрочь. Потом меня распяли злодеи-комиссары, как фарисеи Христа. Ух, чума народная, нету на них погибели. Слушай, а чего ж Господь смотрит? Ты только посмотри, сколько честных людей сгубили и продолжают губить. А сами-то в хромовых сапожках по улицам гуляют, да в хромовых галифе. Вчера еще лапти на семафоре вещали, а нынче житья от них нету. Бродяга оглянулся, перешел на шепот. Я тебе откроюсь, парень, только смотри, язык за зубами. При царе у меня большие деньги были, жил, сам понимаешь, в свое удовольствие. Одних выездных лошадей целая конюшня. Жене чуть что новый наряд, каждую неделю бал. А жена у меня первая красавица.
Да и я род имел древний, деньгам счету не знал. Известное дело, выпивал. Чего ж там? Так что вся жизнь казалась сплошным балом. Но нищих не забывал. Как праздник, полный пригоршни медиков, а то и серебришко подкину. Известное дело, под крики ура. Эх, братец, да чего ж забавный народ. Им кинешь золотое, так веришь, свалка. Только лапти мелькают, лохмотья трещат. И так с грязью эту монету добывает. Да, а теперь и сам хуже них, бродяга. Куску хлеба рад, а вот жизни такой не рад. Ну что ж делать, смерть не торопится за мной. Вот и скитаюсь под чужими именами, да, а то и кличками. Ровно как собака. Бродяга помолчал, с трудом справляясь с волнением. Павел хотел было приободрить его, но тот лишь сердито махнул рукой. Оставь ты. Чудной ты, право. Комиссары у тебя жизнь отнимают, можно сказать, ни за что, а ты вроде радуешься, зла на них не держишь. Как это? Ты ж слышал, и сам был с ними. Выходит, окажись какой-нибудь из этих комиссаришков тут, ты с ним куском хлеба поделишься, так? Так, батя. Этим именем бродягу называли в камере немногие. Вот ты про свою жизнь рассказывал, роскошная, что и говорить. Но ты не хочешь понять, что в то время, как ты купался в роскоши, рядом с тобой жил такой же русский человек, который и пятачку был до смерти рад. Но ты же не просто так с ним делился, как Христос с голодной толпой, которую накормил 5 хлебами. Ты своей милости потеху устраивал, над бедным народом глумился. Но ты когда-нибудь задумывался над тем, что жируешь ты за счет ихнего голода? Ведь ты жил их потом и их кровью. Вот ты недоволен Господом, что он не мстит за тебя комиссарам. Завидуешь, что теперь не ты, а они гуляют по улицам в хромовых сапогах. А то ты забыл, что сам ходил в софьяновых сапожках, в шелк да бархат одевался, жену холил. Они прятались от тебя в своих лаптях да сермягах. Теперь ты попрячься. Вот богатство-то не тобой заработанное, нет, это когда-то давным-давно сам Бог верил его твоим предкам, с тем условием, чтобы они, а потом и ты, разумно им пользовались, распределяли между такими же, как и ты, и благодарили Бога. А что ты сделал с богатством? Проматывал, да еще и потешался над бедным народом. Что ж ты сетуешь? Бог отдал тебя в руки тех, над кем ты потешался, чтоб и ты узнал, что ты такой же человек, как и они. Богатство же твое он пустил по ветру. Ты не обижайся на меня за мою прямоту. Я не радуюсь, что тебя лишили богатства, а радуюсь тому, что Бог привел тебя сюда, чтобы показать, есть справедливый Бог. Вот ты хвастаешься своими подачками, а народу, может, не медики да золотые нужны были, а твоя любовь и справедливость, честность. Ты призываешь меня не делиться с комиссарами, а душить их. Нет, батя, несправедливому миру нужен не мой или твой кулак, а справедливость и любовь Божья. Вот я и посвятил себя служению правде Божьей и его любви. Так кто же мои противники? Это люди. Сегодня они от всей души творят со мной зло. Завтра точно так же искренне будут творить добро, смотря под чьим влиянием они будут находиться. Христос сказал: "Мужайтесь, я победил мир". Чем победил? Любовью. И запомни, христианин может победить зло только любовью. Может и так, только сколько вас? Горсточка людей с вашей идеей любви, перебил его бродяга. Пусть горсточка, но сколько нужно соли, чтобы еда стала вкусной? Тоже горсточка. Так что успокойся. Судьбы людей уже не в твоих руках. У самого вон петля на шее, стоит легонько потянуть и пожил для себя, поживи хоть немного для Господа и других. Бродяга понуро молчал. По правде он не ожидал, что какой-то юнец, салага, так прямо и правдиво выскажется о его жизни. Но возразить нечего, разве что прислушаться. С тех пор бродяга сменил свое отношение к Павлу. Чувство собственного превосходства перешло в уважение. И все чаще и чаще стал задумываться он о Боге. Обращался к владыкину за разъяснением. И когда пришла пора отправки в лагеря, бродяга первым уходил на этап. Попрощался нежно и сентиментально. Бродяга всплакнул, что удивило всю камеру. С тех пор Павел ничего не слышал о нем. Но при воспоминании всякий раз утешался мыслью, что хоть заронил в душу его мысли о Спасителе. Пришел обвинительный приговор.
Владыкин признан опасным для общества из-за своих религиозных убеждений и подлежит лишению свободы сроком на 5 лет с отбывкой в дальних лагерях. Суда, как водится в таких случаях, не было. Камера пришла в волнение. За что? За убеждение? 5 лет? Мальчику, которому пошел. Тут Павел поднимал палец и со значением поправлял сотоварищей. Молодому человеку уже пошел 22-й год. На этап собрали так стремительно, что Павел ничего не успел сообщить на волю. Колонну погнали по улицам родного городка, но озирался Павел тщетно. Ни одного знакомого или родственника он не увидел. Утешил себя тем, что думал об отце, которого вот так же 5 лет назад вели по этой дороге, и как тогда с отцом, так и теперь с ним незримо рядом находился Господь. Он чувствовал его близость и, прощаясь на окраине с городом, тихо произнес: «Ты изгоняешь меня, обрекая на погибель, но пройдут годы, Господь мой, на которого я уповаю, возвратит меня, и я вновь вступлю в него с победою. И еще я буду проповедовать в домах твоих о моем Иисусе». Медленно под окрики конвоя удалялись они от города. Позади оставались родные улицы и дома, школа и библиотека, детство и семья. Павел представил себе, что он шагает по следам своего отца, ведь и тот торил эту дорогу. И вагон, который подали для посадки, тоже был знаком. Точно в таком же увозили отца. Только одно различие: тогда вслед за вагоном, спотыкаясь на шпалах, бежал с заплаканным лицом мальчишка. Теперь же он покидает город в одиночестве. Павел стоял у окна до тех пор, пока городские очертания полностью не растворились во тьме, и на смену редким фонарям не выплыла мрачная чаща соснового бора. И тогда, отвернувшись от мрака, Павел молча сотворил молитву, а сотворив, заплакал.